Всем привет, с вами Рамиль. Сегодня я буду показывать вот такой прикольный автоматический камин. Вот так вот он горит. Этот у меня почему-то не дожегся. Ну ладно, вот так он выглядит прикольно. Ну вот, тушить его надо примерно. Если на нож, что он сам не тушится. Но в чем прикол, что он не может сам загореться. Вот такой вот камин. И сейчас я покажу, как его сделать. Вот так вот, ребят. Мы тут ставим, я уже построил вот такую штуку, мы строим. Теперь сюда мы ставим два раздатчика. Так, теперь здесь ломаем блоки и ставим вот адский камень. Адский камень. Итак, дальше. Теперь нужно сам механизм строить. Сюда мы вот так вот ставим два повторителя. Эти повторители мы соединяем редстоуном. Редстоун проводим сюда. Здесь ломаем блок. Здесь ломаем два блока. И здесь ломаем тоже два блока. Сейчас. Вот. Теперь вот что мы делаем. Мы вот так ставим блок. Но здесь ни в коем случае. Короче, здесь мы не ставим блок. Поэтому здесь просто вот таким образом закроем, чтобы блоки не мешали. Теперь сюда мы ставим рычаг. Ну и в принципе наш, можно сказать, механизм уже готов, но осталось только взять зажигалку. Берем зажигалку, вводим, засовываем сюда одну. Берем зажигалку еще раз и еще одну. И ложим вот сюда. Вот и все, наш камин готов. Вот так вот он зажигается прикольно сам. Вот, да? Вот и все. С вами был Рамин. Всем до встречи. Всем пока.